Работают э, некоторые статьи Закона об основах государственной регуляторной политики в сфере хозяйственной деятельности. Это о разрешительной системе в сфере хозяйственной деятельности. Третья, четвертая, седьмая, девятая статьи вообще не работают теперь статьи 4, 5, 7, 19, 20, закон о лицензировании некоторых видов хозяйственной деятельности, ну, тут, так как много, многие структурные подразделения местных органов власти являются органами лицензирования. То есть у нас идет и коллизионных очень много вопросов возникает теперь. Ну и действительно национальная программа содействия развития малого предпринимательства в Украине тоже противоречит то, что сегодня отсутствует такой специально полномочный орган. И, ведь, коллеги, вы понимаете, что сегодня у нас... Воры на власти, но это не секрет, да есть формировавшаяся коррупция, она связана с регулированием бизнеса, с влиянием на те или иные процессы, рычаги входа-выхода с бизнеса, кто будет, что, какие процессы там, или же бюджетные деньги обслуживать, это все есть коррупционная составляющая. Для того, чтобы не допустить, скажем так, повышения этих составляющих коррупционных, нам действительно необходим отдельный регулирующий орган. И, как один из примеров, в прошлом году вы знаете, есть вот у нас, например, я, я рассказал пример о бизнесе в сфере банкротства. Есть бизнес сегодня у нас в сфере охранной деятельности.